Здравствуйте, мои дорогие друзья! С вами снова я. И я сегодня хочу вам рассказать о своем пикнике. Собственно, этот пикник мы привезли, как вы видите, хлеб с сухофруктами, гречка, уже сваренная, вот она в контейнере, стаканчики одноразовые, и тарелки одноразовые, и вилки одноразовые. И смесь вот такая вот. Там у меня миндальные орехи, сухофрукты и семечки подсолнечника. Вы посмотрите, как красиво вокруг. Обожаю это чудесное весеннее время года. Вы только посмотрите, как вокруг все красиво. Данное действие происходит сейчас в парке Покровское-Стрешнево. Для тех, кто хочет сюда попасть, район Щукино, метро Войковская, пикниковая зона. Сегодня замечательный день, не так ли? Вообще-то я готовлюсь стать походником, поэтому и тренируюсь вот на таких вот маленьких однодневных пикниках. Весна, к тому же, хорошее время для походов. И в новом плейлисте «Походные лайфхаки» я буду рассказывать вам про выживание в дикой природе. Заранее говорю, ставьте лайки. Итак, костровой вообще главные на биваке. А теперь информация для эрудированных. Бивак – это место временной стоянки туристов или походников. Теперь рассмотрим два наших основных термина в разделе «Костер». Вот это кострище, место, где когда-то горел костер. А теперь представим, что костер тут горит в настоящий момент. Тогда это будет называться костровище. Вам, конечно, сильно повезет, если под рукой есть пила, и вы найдете вот такое вот дерево, поваленные ветки. Тогда волноваться не стоит. Представьте себе, что вы по какой-то А если вдруг рядом нету поваленных деревьев? На выручку вам приходят сухостои. Да, именно сухостои, или как их еще называют, сухостойные деревья. Вот, например, это свежее дерево. Прошу не путать сухостои с поваленными деревьями. Конечно, вот это дерево уже сухое, но, судя по всему, повалилось оно совсем свежим. Сухостойные деревья – это, как понятно, сухие деревья. Однако под ними не стоит ставить лагерь, потому что они, дождавшись сильного ветра, упадут на ваш лагерь и на вас. Смотрите, есть несколько типов укладки костров. Например, нодья. Берете два полежка, ставите их рядом друг с другом, поджигаете с помощью растопки. Растопку можно сделать из березы или сухой травы. Теперь ждете, пока они не загорятся как следует. Потом кладете третье полежко сверху. У вас должен получиться неплохой таежный костер. Кстати, этот вариант укладки костров очень часто называют таежным. Вот вид укладки костров «Звезда». Вы просто укладываете несколько полешек звездочкой и поджигаете их в центре. Ждете, когда они прогорят по центру, и подвигайте так, чтобы они горели дальше.